Ливають кров'ю Абхазія і Дністер, а від Донбасу до перекопу переходить Не плач, кохана, вже сурми грають, Тебе згадаю за стінку перед кінцем. Бо то воює, той не вмирає. А в людей твоїх! І власлови наслідя Твоє, беремо над сопротивниками, подай. І Христом Твоїм охорони оселю Твою. Боже люди Твоя. Нехай Господь оберігає вас і дає скоріше перемогу над нашим ворогом. Який своїми. разными чоботами топче нашу украинскую землю. И вот МТЛБ сзади вас, это оригинальная версия, такая, как была изначально тоже. Покажите. Срезается крыша от Бардема с башни, у, которой, у которого вооружение более мощное. И ставится на МТЛП. Получается такой гибрид. Ну, первые свои первоначальные задачи как тягач. Просто это тягач, который предназначен для буксировки техники. Ну, недостаточно тяжелый, у него там свои есть ограничения в грузоподъемности и массе буксируемого прицепа. И, кроме буксировки, может выполнять также еще задачи по транспортировке личного состава боевого. И в данный момент, благодаря этой модернизации, может также еще применяться для подавления огневых точек. Не не вот привел вот, только модернизацию и поставил ее на вооружение. Благодаря тому, что она очень простая э, в эксплуатации и в самой конструкции, то ребята над ней, э, конечно, поработали. Uh -huh. У нас тоже есть бронетанковая группа, которая <coughs> трудится, старается для того, чтобы вернуть жизнь полноценной и э, добиться достаточно высоких показателей. То есть даже может быть лучше, чем были. То есть все было подремонтировано, все перебрали, двигатели и так далее, и тому подобное, топливную систему. И все, она сейчас как новенькая. Здесь я был просто как пехота, вот наконец-то дождался, завод. Ну за последний месяц обстрелы снова усилились. То есть как в лучших традициях прошлого года, так можно сказать. Как бы контактных боев нет уже долгое время еще с времен время аэропорта и получается вот так вот сейчас ихняя артиллерия работает, ну наша не работает, потому что мы соблюдаем минские договоренности, а они э, как бы всегда на это забивали и вот работают запрещенными калибрами. Э, Саушки 122-152 мм, награды работают. Э, буквально вчера прилетела на одну из позиций 93-й бригады у ребят двое 200 х вот так вот буквально там под вечер был обстрел и вот так вот пострадали. страдали. Э, вот. Так же самое на Песке и на пригород Песок, поселок Первомайская, постоянно, постоянно идут обстрелы. Но все накипает, накипает, вот в воздухе витает, что будет дальше, то ли наступление, то ли опять глухая оборона, то ли опять мы будем страдать под ртой. Вот, Какие-то там решения в Минске принимаются, мы все-таки будем это все выполнять, чтобы не нарушать международного имидж Украины.